Если у вас подолгу не проходит кашель, предлагаем вам старинный рецепт. Возьмите 500 грамм очищенного и мелко нарезанного лука, 400 грамм натурального сахара, смешайте все и насыпьте в кастрюлю. Варите в 1 литре воды на слабом огне 3 часа. Когда отвар остынет, растворите в нем 50 грамм меда. Принимайте этот отвар по 4-6 столовых ложек в день перед едой. Ребенку давайте по 4-6 чайных ложек в день перед едой. Этот старинный рецепт поможет вам вылечить кашель за 1-2 дня. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.